Я вас приветствую, с вами Ирина Шокот со второй частью домашнего задания к девятому заданию, занятию. Э, и в этом видео я хочу поговорить о лидере команды Олесе Перековой. Э, сегодня с утра я даже бросила Юле э, в личку э, такое, что я не могу говорить о капитане, я ничего о ней не знаю. И возникла идея говорить о другом человеке. Но сейчас последние полчаса я подумала, почему бы не поговорить о том, что я знаю. Я впервые участвую в таком тренинге, принимаю участие именно в таком формате общения в чате. Поэтому какие минусы я не могу сказать, оценить действительно, может быть, объективно, правильно работу, поведение нашего капитана. То, что, ну, я скажу то, что я поняла, и что мне понравилось, ну, больше всего понравилось. Ну, первое, я помню, была у нас такая в команде немножко ошибка, побежали впереди паровоза, создали чат для общения, а потом был создан официальный, поэтому общение в чате распылялось на два. И из-за этого даже прозвучало как-то на э, разборе и по занятиям, по общению э, от Александра Сергеевича мысль, что э, вторая группа не общается в чате. Но это было только из-за того, что группа общалась, общалась очень активно, она общалась в двух чатах. Но это была как бы такая вот э, ошибка. Э, но что мне понравилось, это то, что э, вот у меня с э, Москвой два часа разницы, да, в какое бы время не пришлось, ну, как бы не появилась фраза с проблемой, либо кто-то выложил домашнее задание, откуда ни возьмись, появляется Олеся, она успевает прокомментировать, помочь, направить. Это особенно в начале мне было очень удивительно, что в любое время она всегда успевала с подсказкой. И когда я выкладывала поздно ночью видео, свои по домашним заданиям, ну как бы уже никого не было в чате, но опять-таки появлялась Олеся и она просматривала и комментировала мои видео, так что, ну в принципе вот это, это то, что я могу сказать о нашем капитане. С вами была Елена Шелка, до следующего видео, всего доброго.